Всем хай. Это программа на угол с выпуклыми радиусами на концах. Параметры. Первый. Стартовый Z, откуда фрезеровать. Второй. Шаг по Z на углу. Третий. Радиус отверстия. Четвертый. Верхний Z для радиуса. Пятый. Размер радиуса. Шестой. Нижний радиус. Седьмой. Шаг по верхнему радиусу, шаг по углу. Восьмой по нижнему радиусу шаг. Девятый припуск. Тут я его просто не нарисовал. 10 радиус инструмента. 11 радиус зуба. 12 Х угла. 13 Z угла. Х лучше брать на отверстии. Тогда сразу можно представить, как он будет проходить. 14 угол. 15 Х захода. Расчеты идут. Радиус рассчитывается верхний. Угол рассчитывается. Радиус нижний рассчитывается. И под блоками участок, где запрограммировано перемещение инструмента. Радиуса рассчитываются от угла. Последний Z рассчитывается автоматом. Получается вот такая картинка. Контроль идет по Z. Если он выше 26, то это радиус, ниже угол, и ниже 36 это нижний радиус. Посмотрим программку. Тут просто забит Z минус 20. Начало фрезерования и тоже топовый. Нет. И топовый здесь минус 20. Это R4. Тоже минус 20. Можем сделать все по нулям. Отработаем эту программку. Здесь, значит, заготовка на 20 миллиметров больше. Сейчас мы начнем фрезеровать сверху. Заготовка Z20. Делаем 20. И Z-топ тоже 20. Радиус, угол, радиус. Начало фрезеровки можно задавать любое. Радиус уже нету, без радиуса. Вот самый низ отрабатывает. Возвращаемся назад. Там верхушка, значит 20 делаем.
И поменяем угол. Можем здесь радиус поменять. Красота. Всем удачи. Пока.